Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас в ефірі, програма Тема дня і я є ведуча Юлія Щепанова. 70-та річниця великої перемоги. Свято, як то кажуть, дійсно зі сльозами на очах. Про цьогорічні особливості святкування та вшанування ветеранів війни. Ми поговоримо разом із директором департаменту масових комунікацій Харківської обласної державної адміністрації Михайлом Євгенівичем Черняком? Вітаю вас, пане Я Михайле. Вас вітаю так само. Отже, день великої священної можна сказати перемоги. Визначна дата. Тож, які особливості цьогорічного святкування на Харківщині? По-перше, я усіх вітаю з цими святами, бо це, дійсно велике свято, і воно є одне з найголовніших свят нашої держави. І це ніяким чином не буде змінено, я вважаю, і в наступні часи, які будуть і далі. Так, я вибачаюся, але я хочу спілкуватися з вами російською мовою. Якщо це Добре. не заперечує, я продовжую на російській мові. От, поэтому ще раз. всех с праздником. Вот. И на сегодняшний день хочу сказать вам следующее по поводу 70-летия отмечания победы в нашем регионе. Ситуация это, скажем так, приоритетная на сегодняшний день. Это было важно. Было важно показать, что у нас в стране мы чтим ветеранов, мы чтим историю, мы чтим память. Это действительно пример героизма. Это, скажем, важное событие, ветеранов не так много, к сожалению, остается, это все равно пример для, так. для нас, для всех. Вот, мы действительно качественно это отработали, и глава, председатель Харьковской областной администрации Львович Ранин об этом всегда говорил, подчеркивал, была работала рабочая группа, были отработаны качественно разные мероприятия, которые проводятся и еще будут проводиться в нашей области. И, безусловно, это очень такой серьезный и ответственный шаг, к которому мы подошли очень серьезно и надеемся, что очень качественно, и люди это оценят и действительно увидят, что все любые кривотолки на эту тему, они останутся только лишь кривотолками, а власть это ценит всех людей, в том числе людей той эпохи, переживших ту войну, живя сегодня тоже, кстати, в непростое время. И мы надеемся, что безусловно... Я показывают Да. Что а, до 8 травня, От тепер ми його е, відзначаємо як день примирення. Це особливий день. Яка значущість цього дня, 8 травня, саме 8 травня, для нас? Да, в цьому році з'явилася дата, 8 мая. це согласно указу президента, який був опублікований. в конце апреля. И эта дата важна, чем важна, потому что это день, прежде всего, примирения и памяти. Это было актуально в то время и актуально, наверное, и в сегодняшние неспокойные времена в нашей стране. Важно понять, что любая война, она заканчивается миром. К сожалению, каждая война, она забирает жизни людей, причем лучших людей, молодых, здоровых, которые либо являются вовлечены в активную фазу военных против... противостояний, либо же это мирные жители, которые точно так же безвинно погибают. Поэтому день примирения, любую войну, любой война, любой конфликт заканчивается миром. Это день примирения на свете, или день примирения Конечно. с кем-то это, это просто общее понятие. общее понятие. День примирения и день памяти по всем погибшим, которые погибли, в том числе и во время Второй мировой войны. То есть это очень важный момент, и мы будем всегда придерживаться, что и во время Второй мировой войны произошло примирение в итоге. И мы это видим, как сегодня развивается там, европейская семья, на которую ориентирована Украина в том числе. И помним всех тех, кто положили свою жизнь в борьбе с фашизмом, который в то время захлестнул всю Европу. До речі, щодо так би сказати, інновації в цьому році сьогодні в нашій державі з'явився також символ червоного маку. До речі, бачимо його у вас. Да. Що це за знак та що це за символ? Що що взагалі за походження в нього 에, вообще, этот символ йде з давніх часів. Це ще з Першої світової війни символ Красний Мак был в пам'ять о погибших во время той Первой мировой війни, його учредили в ряді західних стран туди, це все пошло. Вот. В Украине он появился в прошлом году, в 2014 году Красный маг Он э, есть стилизованный который, кстати, разработал наш харьковчанин Сергей Мишакин, харьковский дизайнер. То есть это его образец первый такой? стилизованная версия мака, она разрабатывалась именно нашим харьковчанином. Mm -hmm. Вот, она разрабатывалась, была разработка института памяти национальной украинского. Вот, а дизайнер самого этого символа мака, который олицетворяет мак, не просто как цветок. Во-первых, это опять же символ исторической памяти по погибшим, а также это символизирует стилизованный образ своего пулевое, ранение некое. Ну, вот, то есть э, нет такой вот широкий спектр э, трактовок этого мака. Вот, но мы, безусловно, в эти дни ходим в маках не только в стилизованных, в любых маках, потому как сегодня символ победы. Мы это держслужбовцы? Чи... Все граждане. А, мы, все мы, держслужбовцы – это в первую очередь государственные служащие. Почему? Потому что э, мы же сегодня, скажем, э, являемся лицом той власти, Правда, которая сегодня существует. Постри, я так зрозумел, не только это вот скажем такое богатое понятие вот что такое маг то есть стилизованный маг он олицетворяет в себе еще раз говорю прежде всего символ это символ победы во второй э, мировой войне которая была на территории европы вот это символ память о погибших во время этих э, военных действий которые проходили э, в европе и это э, стилизованный напоминает о неком пулевом отверстии которое как бы к сожалению является тоже своего рода чему вот... Это исторически исторически, я же говорю, это історично сложилось, то есть еще со времен Первой мировой войны был этот символ принят в Европе как символ памяти о погибших во время войны. И также этот символ перешел в историю как уже символ после окончания Второй мировой войны. От, говорячи про травневі от такі значущі дати, акцентуйте увагу, будь ласка, на відзначенні Дні Європи, тому що, як відомо, це вже місячник проходив зараз Дня Європи, а взагалі цей день це відзначається 16 травня, якщо Я не что уже отбулось, так, что уже произошло? какие заходы произошли? и какие еще запланировано реализовать? Ну, безусловно, проходят различные мероприятия по этому поводу. Почему важен день Европы в принципе и в целом? Это историческая, опять же, небольшая такая справка своего рода. Было учреждено меморандум, Это был подписан на Митнеллском саммите Была увековечена эта дата, в 1985 году, в 1985 году угу. день общей Европы. Изначально было была такая декларация, если не ошибаюсь, Шимана, э, вот, когда о, Европа в 50 году после военных фактических годы э, объединила свои отрасли, которые были ключевыми для производства военной техники, чтобы не, опять же, не вызывать внутренний конфликт, пошли по пути объединения своего рода такая федерация промышленная, угольная и сталилитейная, и управляли такие нац, над, национальные компании управляли этими отраслями и, соответственно, оттуда пошло объединение Европы, то есть экономическое объединение некое. И сегодня это, опять же, праздник, который отмечается в том числе и Украины как неотъемлемая часть Европы. Это день э, общей истории всех наций, живущих на континенте. Это день, кстати, надо отметить, что еще в 1887 году э, географический центр Европы был отмечен. Э, в то время это была, конечно, не Украина, это в Закарпатье. Но сегодня это тоже Украина. И географический центр находится в Закарпатье, на Украине на берегу реки Тиса. Як цікаво е, така, скажіть, будь ласка, щодо проведень масових заходів присвячених європі, вони вже якісь провелись, якісь ще заплановані, які вже провелись. Ой, ну и приезжают к нам много гостей из Европы, и мы общаемся, проводим круглые столы, семинары на эту тему. У нас будет э, это отмечено и в дальнейшем, как бы будет происходить различные встречи, мы обсуждаем, потому что сегодня... какие-то конференции, и конференции, и конференции, безусловно, это э, э, разные направления деятельности в этом направлении. Почему? Потому что Европа сегодня это ориентир, и еще раз подчеркиваю, Украина является неотъемлемой частью именно Европы. Поэтому, безусловно... Ну, а что, наверное, центр, так как вы зазначили... Конечно, да. Это исторический факт, на самом деле легко проверяемый. Поэтому, безусловно, мы общаемся с партнерами европейскими, к нам большое количество визитеров едет из, в наш регион именно, не, ту, не просто в страну. Вот, приезжают уважаемые послы, министры, консулы, обсуждаются различные планы развития, как межнациональные, так и межрегиональные, межкультурные и так далее. То есть это системная работа. Но теперь, безусловно, простите, будет выпадать как в, в мае всегда. День Європи буде відмічатися. А в яких організаціях відзначають у нас на Харківщині? Це школи, освітні заклади, чи це де ще відзначають і яким саме чином? Ну опять же везде это будет отмечаться, потому что опять же подчеркиваю, сегодня это на, ориентирована вся страна в этом плане на европейские все ценности, европейскую культуру. То есть нельзя сказать, что это будет в один день в год мы провели это торжества, которые там опять же собрались, отметили, положили цветы, например, или еще что-то сделали. Нет, это системная работа. День Европы просто есть дата, которая принимает приняла принята всей Европой, и мы как неотъемлемая часть тоже ее принимаем. Раздел... Ділям європейської цінності, і самое главное, что мы идеологически понимаем, что мы двигаемся в этом направлении. Зрозуміло, скажіть, будь ласка, повертаючись знову ж таки до сімдесятої річниці великої перемоги, які були заплановані заходи, які вже здійснено, які ще підготовані саме на 9 травня. Был разработан в ходе работы оргкомитета рабочей группы в области большой план, в котором предусмотрены различные мероприятия, которые проводились на территории области, города, во всех районах областных. Безусловно, 7 мая проводилось мероприятие у губернатора прием у главы Харьковской государственной администрации Львовича Ранина, награждение ветеранов. Был организован концерт к ко Дню Победы для ветеранов со всей области в театре Шевченко. 8 числа, опять же, отмечаем, отмечаем День Европы. Угу. Прошу прощения. День да, загорелся День памяти промыли. и примирения. Да. Безусловно, я прошу прощения еще раз. Вот, поэтому мы возлагали цветы, было мероприятие на мемориале славы в лесопарке, где участвовали все представители области, руководство области, территориальных органов города. Ну, вот, это сильно большое событие. Ветераны. Сегодня участвуют участники боевых действий есть из зоны АТО уже, которые вернулись, участники других локальных. Но ведь участники из зоны АТО ну, а которые дем участие? демобилизованы, да. безусловно, конечно, тоже сегодня формируется целый, скажем так, круг людей, которые действительно прошли сегодня эту войну, являются героями сегодняшнего дня, вот, и безусловно, мы на них тоже к ним особое внимание, и они члены нашего общества, и для многих тоже это праздник, как исторический от дедов доставшийся, так и сегодня люди сегодня уже реально понимают, что такое война, сами ее пробовали, потрогали, что называется, в очень увидели. Конечно, они тоже все принимают участие во всех массовых мероприятиях. 9 числа будут тоже ряд мероприятий, в том числе и на высоте маршала Конева областное мероприятие будет там, где музей проходить, и полевые каши будут организовываться, и концерты, тоже ветераны, и все это сопровождается все эти дни сопровождаются всеми мероприятиями, которые были пред... запланированы и предусмотрены. Главный приоритет проведения любого этого мероприятия сегодня это в наше непростое время безопасность прежде всего. Вот, очень качественно отрабатывается на сегодняшний день. Система безопасности, система патрулирования, выявления, пресечения разного рода провокаций и негативных проявлений в отношении мест. То есть это будет охрана, так понимаю? Конечно, это уже давно идет и работает. Это и на каких уже... местах это будет посиленная охрана? По всему региону, по всей области. Угу. Это обязательное условие, потому что я... какие-то акции были запрещены, потому что невозможно сейчас каждый на свое усмотрение, чтобы провел свои... То есть не лишь на местах проведения этих культурно-массовых заходов? Нет. А, конечно же всему, нет. Конечно а нет. же нет. Более того, мы понимаем и вы должны понимать и наши зрители тоже, что силовые структуры все работают в повышенном режиме. Обязательно это в режиме 24 часов в эти дни особенно контроль и внимание, потому что много мероприятий проводится, много людей собирается. А кто будет ну, как же, это силы МВД, это... безусловно, силы Нацгвардии. Это очень большое количество, более 8,5 тысяч сегодня сотрудников несут службу только лишь по линии вот, патрулирования, пресечения, плюс э, спецслужбы, службы служба безопасности Украины и так далее. Очень большое количество людей действительно серьезно к этому относятся. Это очень важный вопрос, приоритетный. Мабуть, все чекают еще какого-то особливого свята. Че будут какие-то урочистые концерты? у місті проходити та взагалі заплановані вони на, на, по области? Концерты какие имеете в виду? 9 мая дню победы. Да, ну, безусловно, да. конечно, я же говорю, в каждом районе области, в каждом населенном пункте, везде каким-то образом отмечается этот Но праздник. Они начнутся с ранку, конечно, будет это здесь? будет где-то с 9 утра, где-то с 10 утра. Основная масса, конечно, с 9 утра начинается. Мер а у, нас, у, нас в Харкове, в у нас, еще раз подчеркиваю, в Харькове будет основное мероприятие проводить на высоте Маршала Конева в Солоницевке, там, где угу. Стелла, музей. Великой Отечественной войны, там будет и каша, также будут в городе проводиться мероприятия, на мемориале славы тоже возложение цветов а 9 мая. Не вот. На площади пока ничего не предполагается, поэтому надеемся, что все будет спокойно, потому что, опять же, подчеркиваю, лишние массовые мероприятия ⁇ это повышенная зона ответственности, это должны быть повышенные меры безопасности, а на сегодня, еще раз говорю, надо обеспечить безопасность те места, которые есть, а они в достаточном количестве сегодня по области проходят. Поэтому мы тоже должны понимать, что в такое неспокойное время мы не можем совершенно это делать в неуправляемом режиме. То же, какие на сьогодні основные задачи ваш департамент массовых коммуникаций Харьковской самообластной державной администрации? Да, на сегодняшний день председателем Харьковской областной государственной администрации подчеркиваю Львовича ранее нам стоят серьезные задачи. Мы сегодня работаем очень плотно с общественностью, с общественными организациями разного рода деятельности, направленности, интересов. У нас? Там большое очень количество сегодня сотнями меряется за регистрированные общественные организации разных профилей, направленности: Спортивные, культурные, какие-то э, э, национальные, ветеранские, инва, инвалидов, э, организации защиты интересов и прав инвалидов, а чернобыльцев, вы с ними афганцев. С чи вы конечно, конечно. Чи... Мы с ними общаемся, мы с ними поддерживаем, находимся в живом диалоге. Еще раз говорю, основная задача сегодня быть нам, нам прозрачными, быть понятыми. Мы должны услышать эти общественные организации. Что такое общественная организация? По сути, это некий актив определенного общества, среза общества, который имеет общий интерес или общие проблемы, или общие цели. Вот. Поэтому мы с ними со всеми общаемся. Мы с ними, мне кажется, улучшаем качество диалога, который был ранее и сейчас. Вот. И это подтверждается в наших беседах и встречах. Находим локальные вопросы, системные проблемы, решаем их каким-то образом. То есть мы в живом диалоге, и наша основная задача быть, скажем, тем коммуникатором между общественностью, между общественными организациями и органом власти, которые мы представляем, чтобы мы были в конструктивном, спокойном, в рабочем диалоге и могли продуктивно работать на благо, что называется, людей Харьковщины, громадян. Понятно. Пане Михайлове, вы еще так сказали также про ветеранские организации, так как это особенно сегодня определяется самым ветеранским организациям. Сколько их, какая их численность у нас на Харьковщине и, в целом, какая их деятельность и деятельность? На самом деле, их порядка более двух десятков сегодня по Харьковской области, областных, городских, районных. Вот. Конечно, кто-то более активен, кто-то менее активен. Они есть, они все представляют интересы определенного круга лиц, участников боевых действий ветеранов, инвалидов войны, участников локальных войн. Просто это большое количество людей на самом деле, дети войны и так далее. И все они активно задействованы были в этих всех празднованиях, которые мы сегодня проводим и которые будем еще проводить. Поэтому с ними тоже идет активная работа. Есть целые программы, по которым мы сотрудничаем. Опять же, ветеранские организации сегодня несут важную миссию не только защита интересов, интересов каких-то э, тех э, людей, которые сегодня являются, ну, в нашем понимании, буквально ветеранами. Потому что сегодня мы их вовлекаем в работу военно-патриотического воспитания. Привлекаются люди, и, опять же, и выше, и зоны АТО, которые уже вступают с ними в диалоги и в контакты. Поэтому системная работа с ними ведется. Дякую вам, пане Михайло, за сегодняшнюю цікаву розмову. Я пропоную вам звернутися до громадян Харківщини и привітати їх із цим великим днем. 70-ю речницу Великой Перемоги. Спасибо большое. Обращаюсь ко всем телезрителям, ко всем жителям области. Действительно, большой светлый праздник, юбилейный, 70-летие сегодня Великой Победы. Желаем всем, прежде всего, здоровья. Особенно это важно для тех ветеранов, которых К сожалению, становится все меньше и меньше. И всем нам самое главное, сегодня это актуально, чтобы это были не пустые слова, а действительно реальное понимание мирного неба над головой, стабильности в жизни. Еще раз, и тогда у нас будет все хорошо и будет целая наша Украина. Спасибо. А я приєднуюсь до слів пана Михайла. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в програмі був директор департаменту масових комунікацій Харківської обласної державної адміністрації Михайло Черняк. Та я її ведуча Юлія Щепанова. Тож, шановні телеглядачі, з Днем великої священної перемоги і до нових зустрічей в ефірі.